Ребята, всем привет! Закончили мы вот строительство камина. Такой у нас получился. Здесь у нас еще будет вот тут вот полочка деревянная, и здесь. Потом будет делать заказчик, или мы пока не решили. А сейчас краткий обзор. Так, вот кирпич у нас коллекции Koenig Star, Марсбург кварц. Внутри шамот, задвижечка. Это у нас мы сейчас зафуговали. Это наш уже подсохший. И вот такой цвет у нас будет. Сверху решетка, это вентиляция поставили. Ну, короче, вот такая красота. Делаются полочки, и будет вообще супер. Так что, кому нужно, обращаемся.